Воскресенье, 6-й день работы. Уже усталость чувствуется. Так, вышел умывальник на уровень. Вот эта плитка положу и умывальник. Дальше там стеночка пойдет такая. Вырисовывается камин. Вот это под сделал, называется под, где костер горит. Из огнеупорного кирпича. Ну вот этой колонны-то я придумал отделять цветом. Печка уже готова вчера была. И заборчик вокруг нее тоже ж подниматься будет на тот же уровень, что и там. На один уровень. Так, с коптилкой сегодня занимался. Установил дверки. То есть рамка. Дверок еще нету. Вот здесь. Вот это же столик будет для коптилки. Ну вот. Дверки открываются. Там будет арматура. Куда цепляться. Рыба. Что там он будет же коптить. Ну вот. В принципе вот. Сегодня все. Сегодня на 2 часа раньше заканчивает. Что-то устал. Да, вот такая у нас история с камином. 6-й день. У Рындина я за 5 дней сделал камин полностью. Но там был только камин и печка. Этого не было. Ну все.